If you're looking for food, you've got to wait and get your rations like everyone else. That's not why I'm here. I'm Crane. I'm a runner. Anything I should be looking for out there? We're pretty much out of everything. Food, water, medicine. You wouldn't expect Old Town to be poorer than the slums, but it is. Got to admit, it makes me wonder about those rumors of a big supply cache hidden somewhere in the city. Too bad the one person who'd know if it's true is Thabit Erdl. You can't get anything out of him. Where do I find him? Across town. He's not dangerous, he's just difficult. He's the former town clerk, and he can be extremely bureaucratic about things. Try not to kill him, but if you have to kill him, I'll totally understand. Бункер. Принять. Итак, всем привет, друзья, с вами Аджай, 33-я часть прохождения игры Умирающий Свет. Бункер. Почитаем. Так, я... Так, бункер. Поговорите с Табитом. Встречался и с Ханом, у него есть склад, но почти все полки пустые. Он сказал мне, что в городе, по слухам, есть тайник, набитый припасами. Всю правду о нем может знать только Табит Эрдал, бывший секретарь городского совета, но очевидно он крепкий орешек. Может, я смогу убедить его бросить на время свои бюрократические привычки. Ну, посмотрим. Так, карта вообще далеко от чувака у нас. Да не на башне. Ну, в принципе, недалековато. Ах, ребята. Даже не парится уже, ёпт. Только единственное, вот чё, блядь. Так, открывается нормально. Приперлись. Давайте нормально открыть, потом подходите. Вы уже достали меня. Для этого сейчас я быстренько возьму. Да, мачете клёвое. Ой, мачете катана. Так. Ну, вроде я на месте. Thank you.
Блять, ну что ты делаешь? Ебаный в рот, блять. Тварь, кажется, все равно я пришел не сюда. What is it? Are you Mr. Thabit Ertl, the town clerk? That was my title. However, all city authority has been dissolved by the GRE and the federal government. My title does not exist anymore, and therefore I am no longer required or allowed to provide any services to you or anyone else. In conclusion, goodbye. Not so fast, Mr. Ertl. The dissolution order requires all local officials to be at the service of the GRE and the provisional authority as needed. Are you with the GRE? I'm looking for information about a large supply cache hidden somewhere in the city. Ah, you mean the bunker. Well, if you wish to take possession of it, you'll have to lodge a 201 needs of agency form, JP401 details Стоящий. Of operation form, also a 606 compulsion of special authority Бюрократ. Form. Oh, and a 302B declaration of emergency functions form. That last one has a 3-day turnaround in the best of circumstances. Which these are certainly not. I need it now. Well, then I suggest you employ the traditional method of accelerating the government process. Which is what? Bribery, of course. I need the official seal of the mayor embossing stamp. The mayor was last seen at the hotel. Find his room, and you should find the seal. Найдите печать мэра в отеле. Ошибись, уже вечереет, блядь. Кому там опять плохо, блядь? Ах ты, блядь. Так, ладно, заходим в отель. Что нас будет ждать в отеле? В отеле нас ровно счетом ждет ни хрена, походу. Thank you.
Электричество штука темная, да? Электричество штука темная, до конца не изученная. Так. Что нам нужно? Нам, небось, нужна какая-то пластиковая карточка, наверное. Полюбасу. Да-да-да-да. Ляляк, отдохни. Ух ты, кого-то так тоже башню нехило разорвало. Разорались вы в отеле, блин. Потише. Открыл все-таки эта дверь, блин. Я ж испугался. Внизу там тусит. На себе у него тут кормежка, ё-моё. Это да. Просто ужас, надо быстрее с этого места уходить. Но сигнал. Я бы согласился в отеле переночевать, да. Ну нет.
Так. Еп, твою мать, ну что, ты запрыгнуть что ли можешь? Тихо, тихо, тихо. Wonderful. I promise to abuse this seal to the fullest extent of my corruption, which is considerable. Tell me about the supply cache. It was a necessary precaution. Old Town supports a very wealthy class of citizens. They knew the slum districts would exhaust their meager supplies, and that the wretched poor would then invade us, like a wave of locusts. So you locked it up? The bunker is under the town hall. I can monitor your progress on the city services band. Radio me if you need some paperwork from the office of the mayor. I'll be generating reams of it. Да я бы сам штамповал. Так, теперь нужно проверить бункер под землей. Жалко, тебе переночевать нельзя. Время только ночью началось. Так, ночью. Ну, в принципе, тут рядышком. Сейчас твой заветный сундучок лучше взломаем, бля. Пойдем переночуем нафиг. Блять, да что такое? Ну наконец-то. Чё ж такое? Драгоценности только здесь у тебя. Вот эта дверь открыли. Так, навыки. Щит нам особо нафиг не нужен, мастер. Кушка начинается эффективно. Одежда Джиггернаут. Looks pretty comfortable. Щеманем чуть-чуть и вперед в бункер. Thank you.
Блять, ну это надо было. Вроде все красиво делал, блять. Все, нашли этот долбанный бункер под мэрией. Ну что у нас тут? Одни отмычки валяются. Кто-то, наверное, уже пытался тут покушать, достать. Ладно, откроем, хрен с ним. Давай, давай. Не, такая сабля нам нафиг не нужна. Ё-моё, откуда он вышел? Вы видели это, да? Зашибись. Из-под пола поднялся и пиздец всё нахуй. Я думал, ты обычный чувак, блядь. Ну ё-мо, давай ты, нормально. О. Ё-моё, бля.
Зашибись, бегают, бля. Табет, are you listening? Oh, if you're in the town hall, could you fetch me some stationery from the city council president's chambers? Where's the pass card to enter the bunker? Ah, the pass card, of course. Due to a series of tragic events, the chain of custody of that card has frequently changed. Зашибись, блядь. А он забыл, а мы идем, блин. Что, теперь в полицейский участок, что ли, типа? Зашибись, красавчик. Тихо, блядь. Нагрела тварь, на, блин. Ёпта, бля. Ах ты гаденыш, бля. Заглохни, you, Captain Halim. Это был капитан, блядь. Ну,
guys! Let's get him! Так, идем внутрь бункера опять снова. Главное, чтобы вот эти взрывающиеся, блядь, зомби не бегали. Это самое опасное, блядь, в замкнутом помещении. Вот что, опять кушаете, блядь. А, вот он так. By order of the mayor, the entire contents of this building belongs to me. Get away from it, thief. Бюрократ, блин. Мне кажется, что-то в этом бункере будет что-то нездоровое, бля. А, точняк. Исан, this is Crane. I'm in a supply bunker under the town hall. I think we hit the jackpot. That's great news, Crane. Thank you. Did you actually get that meat to help you? Yeah, but I had to kill him in the end. I totally understand.
Сколько наборов причес тут, епт. Винцо, блин. Так, задание, так. Ну-ка, поднимемся-ка наверх. Наверху-то я не был, бля. Они ж тут бегали все, как эти, бля. Хрена себе, это что там взорвалось-то, бля? Красавчик. And the ministry is convinced the rest of the world that there are no survivors left in Haran. And soon they'll be dropping enough bombs to turn that lie into the truth. I gotta help the Embers get a message. Ну ладно, дорогие друзья, я думаю, на этом закончим 33-ю часть прохождения игры «Умирающий свет», «Бункер». Ну и в следующей части, 34-й, как раз будем проходить миссию «Огненное лицо». Встретиться с Майклом в канализации. Тем, кому понравилось видео, огромное спасибо. Если вам понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, вступайте в группу ВКонтакте, пишите в комментарии. Всем удачи и пока.